Вообще, большинством наших, скажем так, взрослых, особенно мужчин, а, ничего серьезного такого не происходит, если он храпит. Ну, подумаешь, это храп всего лишь звук, который, если уйти в анатомию, отражает вибрацию мягких тканей глотки. Ничего страшного, ни один мужчина в этом не видит. Причем храпят и мужчины, и женщины, но мужчины храпят чаще. И никак не подозревая совершенно, что за этим такой неприятный, конечно, для собеседника, спящего рядом, звука храпа, вибрирующего, иногда прямо невероятно доходящего до нескольких децибел и возникающего в основном, когда храпун лежит на спине, скрывается, в общем-то, реальная такая опасность, которая... Мы сейчас забыли нажать на кнопочку. Прошу прощения, Валерия, о том, что мы забыли включить кнопочку записи, но тем не менее вспомнили. Вот, так вот, за каким-то вибрирующим звуком, который обычно никого не пугает, скрывается довольно серьезная опасность, которая, по данным Всемирной организации здравоохранения, способна уменьшить жизнь человека, длительность жизни человека по цифрам данных ВОЗ даже на 15-20 лет. Почему это происходит? Я вам сейчас попытаюсь объяснить. Ну, во-первых, неприятно спать рядом с человеком, который храпит. Партнер, как правило, не то что уснуть, возмущенно, вот как вы видите на картинке, сидит рядом и пытается изобрести какие-нибудь средства для себя лично или разбудить своего партнера для того, чтобы храп прекратился. Во время нормального сна, когда человек не храпит, то кто храпит, засыпает первым. Это точно написал Валерий. Действительно, у человека, который засыпает, мышцы сна, во время сна, мышцы языка и мягкого неба находятся в тонусе и поддерживают верхние дыхательные пути открытыми. Это так называемая возрастная норма, которая соблюдается обычно людьми, которые не имеют никаких вредных привычек, не курят, стараются не употреблять спиртные напитки и другие вещества, которые влияют на непосредственно мускулатуру верхних дыхательных путей. Но тем не менее, если с возрастом взглянуть на носоглотку и ротоглотку такого человека, который склонен к будущем пока к храпу, то можно увидеть следующие черты. Во-первых, это люди с излишками веса. Люди, часто употребляющие пиво, которое напрямую сказывается на тонусе мускулатуры дыхательных путей. И, наконец, люди с короткой шеей, у которой есть все непосредственно, скажем так, предрасположенности, когда прохождение воздуха блокируется частично и раздается храп, то есть посторонний шум. Обычно это бывают люди с короткой широкой шеей, и во время храпа дыхательный просвет сужается, и появляется при вдохе очень, да и при выдохе, дополнительный дыхательный шум, который мы и ценим. Расцениваем как храпление, и при вдохе расслабленная часть глотки начинает вибрировать, создавая шум, который мы называем храпом. Вообще, храп – это, конечно, неприятная бытовая подробность, но кроме обычных бытовых неудобств, обычно за этой проблемой стоит проблема медицинская. Так всегда и бывает. Если просвет гортани и глотки во время сна сильно сужается, и мышцы, которые должны ее поддерживать, тонизировать, ослабляются, то верхние дыхательные пути могут оказаться полностью заблокированными. И в этот период как раз возникает тот самый эпизод остановки дыхания во сне или обструктивной апноэ сна, как говорят врачи,
которые с определенной симптоматикой, вот это вот сочетание храпа с ночным апноэ считается, в общем-то, даже синдромом, то есть обязательным набором симптомов, которые либо уже беспокоят храпящего мужчину, либо, если прислушаться, они постепенно с годами, когда еще больше тонус мышц падает, становятся эти эпизоды все чаще и тяжелее. И остановка дыхания во сне становится синдромом настоящего обструктивного апноэ или сонного. Если разбудить такого храпуна, не имеющего при себе остановки дыхания человека, то, естественно, вы добьетесь восстановления акта дыхания. По статистике, к сожалению, каждый пятый человек в возрасте старше 30 лет постоянно храпит во сне. Предрасполагают к этому, естественно, не только возраст, но и положение человека в постели, то есть человек, лежащий на спине, храпит чаще, чем на боку, а к 65 годам храп отмечается больше, чем у половины населения. Около 10% супружеских пар указывают на храп как на основную причину проблем в семейной жизни, ведущие в конечном итоге к разводу. Представляете себе развод по причине храпа, если бы они могли сказать об этом, ну, например, то, что у нас называется в ЗАГСе. Это вызывает улыбку, но на самом деле за этим может стоять довольно глубокая личная трагедия. Громкость храпа может достигать до 80 дБ, то есть шум, который производит храпун, в 1,5 раза практически лишь в 1,5 раза меньше, чем громкость реактивного самолета. И спать рядом с таким человеком практически невозможно. У женщин, чьи супруги храпят, вы постепенно нарастает вот такое неприятное ощущение, кроме невроза, который существует сразу же почти, то и прогрессирует снижение слуха от такой вот силы 80 дБ. Представляете себе, это как если бы около вас каждый раз работали колонки мощного музыкального воспроизводящего центра. Каждый 10-й человек, который страдает храпом, страдает и синдромом обструктивного апноэ во время сна, то есть имеет способность задохнуться. И каждый 3-й, и до 30% всех смертей внезапных, беспричинных, как кажется врачам, связаны именно с этим синдромом апноэ во время сна, то есть остановки дыхания. Риск попасть в автокатастрофу у таких людей в 4-6 раз выше, чем у автолюбителей, не страдающих такой патологией, потому что, как правило, доказано, что человек не только сидящий рядом или спящий рядом с храпуном или делающий такие попытки, но и сам человек, который страдает храпом, не высыпается за ночь. Вы узнаете, почему буквально через несколько секунд. Но вопрос нас сразу же, естественно, тут же напрашивается и тут же появляется ответ. Раз тонус дыхательных мышц резко ослаблен, то центральная нервная система получает и весь организм крайне мало кислорода, поэтому человек встает разбитым, не выспавшимся, в плохом настроении, может заснуть элементарно за рулем. А ночной апноэ увеличивает риск развития таких тяжелых сердечно-сосудистых заболеваний, связанных с кислородной недостаточностью в центральной нервной системе. Инсульт встречается у таких пациентов в 3 раза чаще, а ишемическая болезнь сердца вплоть до инфаркта в 4 раза чаще.